12 марта, вечер, луна уже взошла, но облачно. За бортом плюс 16. Лепота, лепотень. Обрезка зимняя, февральская. Вся была измельчена и сожжена партиями на моем любимом мангальчике. Но это не вся прелесть. Вся прелесть будет попозже. Вот она прелесть. Картошечка с салком и специями. Вот она прелесть. Вот эта прелесть будет на ужин. А? Обзавидовались? А ну быстро во двор убираться, сжечь мусор и печь картошку. Бегом. А? Красота, красотень. Хочется жить и любить, и дружить. Пока-пока.